Образ для модели мне тяжелый. То есть в качестве текстур все выбилось легкое. Прическа после текстуры легкая, тон легкий. Единственный акцент мы сделали это губы. Каждая шляпка будет меняться, и губы мы также будем перекрашивать. Цвета будут все сочные, вкусные. То есть это либо ягоды, либо всеми любимые пастельные карамельные цвета. И в данном случае мы сделали губки под наши красивые вишенки. За, за, за щеки. У тебя мороженое на голове. Камзинки. Ни, ни, ниже, ниже голову. Задача модели заключается в том, чтобы показать э, вот этот вот образ человека, который в состоянии носить у себя на голове пирожные, да, сладости, что-то очень необычное. Это девушка, которая выходит на улицу, и она носит у себя на голове что-то сумасшедшее совершенно, и сама, естественно, является человеком с небольшой странностью. in the спрашивают, как вы придумываете шляпы, да, для меня вот, например, загадка, как люди пишут стихи, это, наверное, то же самое, каждый должен заниматься своим делом. К этой профессии я пришла сама и занималась самообразованием, просто мне было это интересно. Директор художественной школы увидел папу, которую я забыла после живописи, и стал смотреть эти эскизы. И когда я вернулась за ней и застала его за этим рассматриванием своих эскизов, он ко мне так невозмутимо повернулся и сказал, ты должна заниматься шляпами. У тебя это получится. На тот момент я вообще не понимала вообще к чему эта фраза. Я решила временно заняться шляпами. Ничего нет более постоянного, чем временного. Вот так и получилось, что больше 10 лет я уже этим занимаюсь. Я работаю над этими шляпами сама, поэтому каждое эксклюзивное изготовление занимает около трех дней больше. У меня очень много шляп, и я даже не веду им счет. Мне самой интересно уже вывести среднее арифметическое. голова туда да. взгляд может быть на меня ну, да нет я имею в виду в том плане что надо, ну ракурс. я это понял такой, на меня мы решаем, мы а? модель и шляпка это все вот в, в кадре должно смотреться очень гармонично нужно показать в первую очередь шляпки это самое главное и показать их максимально с разных сторон чтобы было интересно показать это зрителю в самом журнале Все образы мне очень понравились. Каждый образ уникальный по своему. В каждом образе ты чувствуешь другим человеком. То ли, когда ты меняешь цвет помады, то ли это малиновый цвет, ты чувствуешь себя соблазнительно, это такая малинка. То ли это шоколадные губы. Плюс элемент вот вуаль, когда на шляпке вуаль, ты чувствуешь себя секси. То есть каждый образ уникальный. Мне все образы понравились. до этого никогда не работал с коллекцией шляпок. Вот. Но сегодняшняя съемка мне приносит удовольствие. Съемка получается вкусная. Вот. Шляпки-вкусняшки.